Всем привет. Значит, была такая проблема при проезде неровности на небольшой скорости. Появлялся то ли треск, то ли скрип со стороны водительской двери. Где-то вот отсюда он исходил. Пробовал нажимать, разбирал. Ничего не помогало. Нашел такую информацию, что скрип может исходить из замка двери. Из замка двери вот отсюда. Проблема решается дополнительной смазкой. Смазывал вот такой вот смазкой Керри. Смазка адгезионная, петельная. Как бы в описании смазка аэрозольная, быстро проникает во все щели, застывает и, в общем-то, хорошо потом держится. И вроде как не должна прилипать пыль. Такой смазкой обработал внутри, забрызгал во все щели. Но не до фанатизма, конечно. Ну, в общем-то, стук пропал. Или скрип, как его назвать. Так, для профилактики сейчас покажу на задней двери. То есть обработал только одну, но чтобы, скажем, не появилось других, хотя, может быть, и не слышат, так как далеко находится. Сделаем сейчас это и тут также. Так, сболтаем. В общем, так. Ну, в таком порядке остальные двери сделаю. Попробуйте. Я думаю, поможет. Мне, по крайней мере, точно помогло. Ну, хотя там еще прочитал, что вот здесь вот в уплотнителях есть отверстие. Вот видно отверстие, как бы, что туда еще можно побрызгать силиконом, и тоже как бы скрип уходит. Ну, честно говоря, пока не брызгал, устроил пока вот это вот действие. Смазал смазкой вот этот самый замок. Все, всем удачи.